Уважаемые пассажиры, убедительно просим не снимать маски с лица до завершения поездки. На территории канатной дороги действует строгий масочный режим. После пересадки на средней станции Сосновый Бор начинается самая увлекательная часть путешествия по канатной дороге Мисхор-Айпетри. Именно второму верхнему участку канатная дорога обязана своей уникальностью и популярностью. Это один из самых длинных в Европе безопорных участков подвесной дороги. На протяжении 1670 метров, которые предстоит преодолеть вагону при подъеме на плато, нет ни одной опоры. Верхняя станция канатной дороги Мисхор-Айпетри расположена на отметке 1153 метра, а вершина Айпетри возвышается еще выше, на 1234 метра над уровнем моря. Сначала вагон медленно выходит из станции и плавно плывет среди крымских сосен, которые выстроились в ровные ряды, словно часовые. Однако постепенно вагон набирает рабочий ход и словно взмывает вверх, оставляя далеко внизу чистокол деревьев, который превращается в пушистый зеленый ковер. Конечная точка путешествия – гора Айпетри. Однако стоит заметить, что эти скалы, которые ждут вас впереди, так же необычны и удивительны, как и сама канатная дорога. Вершина Айпетри – это не просто местная достопримечательность, это бывший коралловый риф. Дело в том, что около 200 миллионов лет назад вся территория Крыма была покрыта водами древнего океана Тетис. Перемещаясь, континенты медленно вытесняли океан, но постепенно опускалась, увеличивая площадь суши и создавая новое мелководье, в условиях которого снова и снова нарастали кораллы. Так возник этот мощный коралловый риф. Теперь он стал неотъемлемой частью суши, крымских гор и украшением южного берега Крыма. Верхний участок канатной дороги построен по такому же маятниковому принципу, что и нижний. Ровно на середине пути наш вагон встречается с вагоном, идущим в противоположном направлении. Стоит заметить, что вагоны на канатной дороге Мисхор-Айпетри тоже особенные. Они до сих пор сохранили свой первоначальный вид. Это обусловлено не только их исторической ценностью, но и техническими требованиями самой канатной дороги. Однако при этом ежегодно все вагоны проходят полное техническое обслуживание в специализированной автомастерской, а их желтый цвет помогает операторам, контролирующим работу канатной дороги, более четко видеть кабины в период низкой облачности или тумана. По мере того, как вагон плавно парит над южным берегом Крыма, взору путешественников постепенно открываются виды побережья. Чем выше вы поднимаетесь, тем больше открывается море, а жилую застройку сменяют виноградники. Во время своего пути по нижнему участку вагон пересекает одну из главных транспортных магистралей южного берега Крыма. Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Александр Михаленко, и сегодня мы находимся в эпицентре крымской зимы, друзья. Я поднялся на вершину горы Айпетри, здесь дикая метель, дикий снегопад, сугробы, я еще тем более в своих кроссовочках летних, в общем, полная жесть какая-то творится. Я поднимался на канатке, ничего видно не было, я вам ставлю в начале кадра и посмотрите. В общем, здесь полная жесть, никаких видов с Айпетри не видно, потому что дикий снегопад, сами все видите. Дорогу, кстати, на Айпетри сейчас перекрыли. Машины не могут ни спуститься, ни подняться, пока ее не расчистят. Поэтому, как мы будем спускаться, ой, скорее всего, снова на канатке поедем. В общем же, сейчас пройдемся, не знаю, в какую сторону мы пройдемся, покажу вам что-нибудь интересное, заснеженные сосны. Я еще и без шапки, это очень, здесь, кстати, очень холодно сегодня, минус где-то 11 градусов по прогнозам погоды. В общем, пойдемте смотреть на Айпетри, буду показывать вам снегопад и вообще, что здесь творится.
из эпицентра событий Александр Михаленко, поэтому поддерживаем видеоролик своим большим пальцем вверх. Пишите комментарии, как вам крымская зима, если у вас столько снега в городе. И, честно говоря, мне нравятся вот такие мои путешествия, друзья. Я еще с собой взял квадрокоптер, думал запустить его здесь, но это невозможно. Друзья, идет снег, камера просто обледеневает снежинками, объектив очень быстро засоряется, не знаю, получится ли что-то отснять для вас. Это полная какая-то жесть, я вам скажу. Такого снегопада в Крыму я никогда не видел за свои 7 лет, и вот сегодня он настал. Дикий холод, дикий снегопад. Меня уже самого засыпает снегом. Я дико замерз, что я могу сказать. В общем, вот здесь должны открываться виды на Ялту. Вон там внизу Ялта. Это, друзья, не туман, это просто снег. Вот такой беленький снег. Снегопад невероятный. Ладно, давайте пойдем в ту сторону, где люди катались на этих ватрушках, на этих горках. Я не знаю, есть ли там сейчас кто-нибудь, кроме нас, ненормальных. Друзья, полная жесть, ничего не вижу. Снегом просто засыпает. Посмотрите, какие сугробы уже. По щиколотке в этих местах замело снегом. Идти неудобно в летних кроссовках, я вам скажу. Но от чего не сделаешь ради контента. Я так еще не мерзну в этом году. Даже на Ангарском перевале тогда было теплее. Уже не чувствую своего лица. Это, походу, будет самый короткий видеоролик на моем канале. Здесь вот местные уже катаются на снегоходах. Стоят машины. Я не знаю, как они будут спускаться. Все дорогу перекрыли. Сейчас хочу подойти туда поближе к обрыву и показать вам сосны. Здравствуйте. А вот я увидели. тоже сегодня здесь. А вы как поднялись? Очень страшно. На машине ехали Саша, или на вообще, канатке? Вот на машину. Это наша вторая машина. Синий, да, бусик? Да, мы доехали еле-еле до Охотничьего. Вообще начнем с того, что до Учансу мы нормально добрались. Выехали мы в 11. Вот мы только, представляешь, добрались. Нас выловили, 500 рублей стоит сюда добраться. Мы доехали до Охотничьего со второго раза. Мы на Учансу вышли, там перегородили гаишники, поставили колпаки. Не пускают на гору, да, или пускают? Ну вы пройдитесь, может быть, сейчас откроют, и мы вас заберем по ходу. Мы прошли вверх почти 5 километров. Мы поняли, что там вот уже снег. Мы говорим, нет, мы, наверное, пойдем вниз, попросим, чтобы нас довезли опять до канатки, чтобы сядем на канатку, и в итоге поднимемся на ней. Мы доходим до низа, едет 2 спецтехники уже сверху, и говорят, не, мы поедем. В итоге мы сейчас сбирались, мы молились, крестились, потому что реально страшно. Там под низом лед, снег налипает. Мы доехали до Охотничьего, и вот нас пересадили в эту машину, и только своим весом, своей тяжестью мы сюда забрались, и они переживают, как они сейчас обратно. Дорога назад открыта или закрыта? Неизвестно. Открытая, да? Там страшно. Слава богу, я сейчас на канатке. Вы снимали дорогу или нет? Да, там страсть. Страсть была. Значит, мне нужно туда. А вы как Я на канатке, да? Ничего не видно на канатке? Снегопад, вообще ничего. А сейчас как будете? Я не знаю, может на машине, думаю. На своей? Нет. Поедем А во сколько отправляется? Но нам нужно подснять ролик. Кофе угощите. У меня 3G есть. А, не, вам так смс-овками. Ну, вы какая машина у вас стоит? Синяя или? Это да. Ну, подойду к вам тогда. Связь есть, можешь набрать. Да, сейчас мне руки замерзли, не смогу набрать. А я смогу, цифры есть? Давайте, +7 978. Вы заскиньте. Да. И вы как будете готовы. Машина всегда открыта, можно даже присесть, если меня не будет. А я там подтяну. Хорошо, спасибо. В общем, друзья, слышали, это моя знакомая, она тоже блогерша из Курска. И она сказала, что на дороге творится полный трэш. Поэтому, а я там, где трэш, потому что вы на самом экстремальном канале. И обратно я планирую спуститься на машине, чтобы показать вам, что происходит на дороге на Айпетре. В общем, зима все-таки настала, снега выпало, я вам скажу, очень много. Надеюсь, его смогут собрать какие-то водозаборы, чтобы водохранилища хотя бы ялтинские наполнились с Айпетры, чтобы оно просто не ушло все в море. И будет вода летом. Но я очень на это хотя бы надеюсь. Просто смотрите на деревья, они все в снегу, во льду. Бедные сосны, как они здесь живут на вершине Айпетри. Непонятно. Так, давайте дойдем вон туда, до обрыва.
Друзья, снега, сугробы становятся все больше и больше. У меня уже полные ноги снега. Они начинают намокать, снег тает там, где носки, и холодно становится. Но ничего, главное после этого ролика мне не заболеть. Вот это снегопад. Мы с вами прям удачно попали на Айпетри. Я вам когда-то обещал, что покажу крымскую зиму. И сегодня я вам ее, думаю, показал, какая бывает настоящая крымская снежная зима. Это, наверное, не у многих в России вот такая зима на материковой части, как в Крыму. Снегом просто завалило. Ну, комментаторы, напишите мне теперь, где ты увидел снег в Крыму? Потому что, когда я снимал Учансу, много было там комментариев, что снега в Крыму нет. Что же вы скажете теперь на этот видеоролик? Мы в Крыму, на Айпетри. Сегодня какое? Друзья, какое число сегодня? Даже скажу число. Не поленюсь достать телефон в холод. Сегодня 15 января. Ролик выйдет 16 января, поэтому ролик свежий будет. И вот столько снега на момент съемки. У меня камера со стороны экранчика просто заледенела, она вся во льду. Я даже не вижу, что я вам показываю сейчас. Наугад съемка идет. Ох, друзья, вот это зима так зима. Конечно, дико холодно. Если соберетесь на Айпетри, одевайте вообще самые теплые вещи, которые у вас есть. У меня перчатки, они вообще не греют, у меня пальцы отмерзли. Но очень-очень красиво посмотреть на крымскую зиму. Так, мы дошли до какого-то уже склона. Думаю, дальше спускаться не будем, потому что там обрыв у нас. А упасть не хотелось бы с Айпетри. Не знаю, видно или нет, как падают крупицы снега. Это невероятное зрелище. Там, смотрите, вообще метель дует, ветер, снег так гонит сильно. В общем, зима в Крыму только начинается. Вот так вот, друзья. Наверное, борода тоже заледенела вся. Лицо замерзает на ходу за несколько секунд буквально. Давайте еще где-то прогуляемся. Зубцы Айпетри вообще не видно, там метет метель, друзья. Буквально 5-10 метров видимости никакой нету. Поэтому, к сожалению, зубцы я вам показать не смогу. Коптер запустить я тоже не смогу в таких погодных условиях экстремальных. Но покажу вам вот так все с камер. Так, телефон главное не выронить в снегу. Так, куда еще бы сходить? Что здесь еще можно показать вам интересненького? Люди с санками, но что-то я не вижу горок, где они катаются. Это, скорее всего, нужно ехать на ту сторону Айпетри. Но туда мы точно с вами не доедем сегодня. Я решил подняться поближе к зубцам. Возможно, хотя бы силуэт зубцов айпетринских мы с вами сможем сегодня увидеть. Если снег, конечно, прекратится хотя бы на 1 минутку, чтобы нам разглядеть их было. Но все же пойдемте, будем рисковать. Кстати, я, наверное, единственный, кто собрался подняться туда к зубцам, потому что все тусуются вон там, либо идут туда на горку кататься. Но мы же с вами идем смотреть, как всегда, самое интересное. Кстати, следов свежих сюда нет. Я единственный, кто сейчас идет в такой снегопад. Здесь уже у нас в деревьях не такой сильный ветер. Здесь прям спокойно идет такой снежок. Красота. Вот такая крымская зима. Настоящая крымская зима. Деревья все в снегу стоят. И вот такой снегопад. Это что-то невероятное. Кадры прямиком с Айпетри. Отображается на экране, потому что мой экранчик с обратной стороны весь замерз, на него выпадают крупицы снега, они тают и сразу же замерзают. Мы падаем. Блин, как мы там по камням по этим скользким сейчас будем подниматься, я, честно говоря, не в курсе. Вот эта часть лица у меня просто отмерзла. Надеюсь, не получу никакое обморожение. Но зима мне вот такая снежная очень даже нравится.
Обувь нужно менять, потому что обувь такая прям не годится для походов в снежные горы. Она очень низкая и попадает в снег. Нужно было не выбрасывать желтые мои кроссовочки, они бы сейчас здесь идеально подошли. Поэтому нужно покупать что-нибудь такое высокое. В общем, мы с вами движемся на вершину Айпетри. Высота, кстати, Айпетри 1234 метра над уровнем моря. И мы сейчас туда прямиком с вами поднимемся. Вот здесь в лесу прям хорошо, смотрите. Снежок без ветра ровно вот так падает. Но дорогу, кстати, я не вижу. Я уже здесь заблудился. Здесь какие-то камни, все в снегу, все в сугробах. И куда идти особо, я вам скажу, непонятно. Так, давайте еще немножко зайдем в лес. Вот такой, друзья, лес зимой, когда идет снегопад, когда метель. Вот такая здесь красота. В лесу, кстати, тихо, спокойно, ветра нет и становится не так холодно. Ура, друзья! Поднимались сюда не зря. Все-таки мы увидели зубцы Айпетри во время снега, во время снегопада. Посмотрите, насколько это невероятное зрелище и очень-очень редкое. И мы с вами смогли сегодня его запечатлеть. Внизу у нас вот такой обрывчик, снегопад. Вот это вдали белое, это все снегопад, друзья, это не туман. Сегодня дикий снег какой-то идет. Такого в Крыму я, кстати, никогда еще не видел. Очень-очень красиво. Ощущения просто непередаваемые сейчас получаю. Смотрите, какая красота. Все в снегу. Метет хорошая метель. И просто невероятные виды на зубцы Айпетри. Это невозможно передать вам через камеру. Вживую ощущается все намного круче, намного морознее и намного эффектнее. Посмотрите, как величественно они смотрятся. Сейчас планирую подняться еще выше, вон туда и снять их с другого ракурса немного. Но зрелище, конечно, потрясающее. Несмотря на сильную метель, я продолжаю свое восхождение на самый верх горы Айпетри, чтобы показать вам самые красивые и интереснейшие виды. Зубцы выглядят просто, друзья, потрясающе. Посмотрите на эту картину, как это круто побывать зимой во время снегопада на Айпетри. Я всегда об этом мечтал. Мечты, как говорится, сбываются. Вот такие все деревья, все в снегу, все во льду. Но мы с вами отправляемся еще выше. Хочу подняться максимально высоко, уйти по камням. Очень-очень скользко и неудобно, когда они в снегу. Смотрите, какие сосны. Друзья, редкие кадры. Сосны заледенели на Айпетри. Поддерживаем ролик большим пальцем вверх. Это очень-очень важно. Смотрите, как же невероятно все выглядит. У него, походу, камера замерзла. Это просто куски льда, чтобы вы понимали. Вот такая суровая зима у нас в Крыму. Конечно, дикий ветер. Если бы не ветер, было бы теплее намного. А так очень сложно подниматься. Но вот такие виды, смотрите. Сейчас вам покажу. Там, та-дам, та-дам. Это Айпетри. Выглядит невероятно красиво в снежном таком покрове. Ладно, отправляемся еще выше, на самый верх. Ведь мы не останавливаемся на разных сложностях, а движемся, ой-ой, только вперед. Друзья, крымская зима, как я вам и обещал. Это очень круто. Мы с вами одни сейчас на Айпетри, именно в этой, на верхушке. Потому что сюда никто почему-то не рискнул подняться. Но вот эти сосны, они того просто стоят, чтобы их увидеть вживую. Конечно, невероятно. Я вижу отсюда, вон там находится канатная дорога. Видите здание? И вон вагончик вниз поехал. Но мы идем вперед. Уже скоро
вершина. Сугробы по колено, чтобы вы понимали здесь. Смотрите. У-ху! Да, друзья. Ой, блин. Вот это зима так зима. У меня капюшон просто замерз, тоже кусок льда превратился. Слышите, как ветер дует? Метель. Ладно, движемся вперед. Что здесь? Подвесной мост. Мы поднялись наверх. Ура! Вот они, Трезубцы и Петри. Выглядят в снегу невероятно круто. Главное здесь не подскользнуться, потому что падать очень-очень высоко. Вот такая, друзья, крымская зима. Я просто счастлив, что сегодня поднялся сюда. Невероятное настроение получил, заряд эмоций. И, конечно же, вот такие шикарные кадры, которые останутся в истории. И еще одна галочка. Айпетри зимний покорен. Конечно, виды, друзья, потрясающие. Я не могу нарадоваться, честно вам скажу. Мне здесь очень нравится, даже не хочется уходить, но я просто дико здесь замерз. Нужно спускаться, чтобы не получить обморожение пальцев рук и щеки, потому что, знаю, щека быстро может получить обморожение, нас в школе учили, поэтому нужно скорее возвращаться. Но за такой видеоролик вы обязаны поставить лайк, потому что Айпетри в снегу — это была моя мечта, и сегодня она осуществилась. Я надеюсь, что вы тоже в первый раз такое увидели, такое невероятное зрелище, которое нельзя даже описать никакими словами. Это очень красиво, это очень зрелищно, восхитительно. Посмотрите вот только на вот эти кадры. Это нечто. Квадрокоптер в такой ветер и в такую метель мы точно запускать не будем, потому что он не вернется к нам. А вернемся в солнечную погодочку и обязательно здесь полетаем. Я буду спускаться, сейчас постараюсь найти машину, потому что я хочу спуститься конкретно на машине, чтобы посмотреть, что там творится с дорогой на Айпетри. Расчистили ее или нет, закрыта она или открыта. А возможно и пешком пойдем вниз, нам не привыкать. Смотрите на эту бороду, она просто обледенела. Сами понимаете, насколько здесь сейчас холодно. Но вот эта красота, оно того стоило. Вы, как всегда, на самом экстремальном канале Крыма, на канале Александра Михаленко. Все, отправляемся вниз. И да, подписывайтесь на мой инстаграм, потому что я снял туда невероятные кадры с Айпетри, сделал крутые фоточки, ссылочка в описании, в закрепленном комментарии будет. Поэтому подписывайтесь, всех жду в своем инстаграм. Погнали спускаться. Снег немного успокоился, открылся вид на города Крыма, которые внизу находятся, но их еле-еле видно. И вот над морем там облака. Но зато посмотрите, какой у нас вид на Айпетри стал очень-очень красивым. Еще и солнышко у нас подсвечивает. Просто невероятно. Ой-ой-ой. Вот такой видочек. Как вам? Согласитесь, что это нереально круто. Вот такие виды. И вон внизу весь лес тоже в снегу. У нас все белое. Крымская зима во всей своей красе. Давайте подойдем ближе к смотровой площадочке, чтобы получше вам показать Айпетри в снегу. Потому что такие редкие кадры мы не можем с вами потерять. Вот, друзья, смотрите. Какая красота. Просто слов нет, чтобы вам все описать. Открылась фантастическая видимость. Посмотрите на Крым с высоты Айпетри. Это что-то невероятное. Кстати, как я выбираться буду, я тоже не представляю. Канатная дорога уже не работает. Я не знаю, есть ли там машины, которые с меня могут довезти. Возможно, придется нам идти пешком на ночь глядя. Будет дико холодно. Надеюсь, я выживу. Поддерживайте ролик. Если он вышел, значит, я живой. Но все ради вот этих кадров я задержался, чтобы подождать, пока пройдет снежок, чтобы показать вам такие сумасшедшие виды. Ну, теперь можно с удовольствием отправляться домой.
ребятки, все-таки последним рейсом успел на машину, на автобус, поэтому мы будем спускаться по Яготинской дороге. Надеюсь, еще будет светло там, и буду вам показывать, что там творится. Говорят, до часу дня она была закрыта, потом ее расчистили, посыпали и открыли. Возможно, ее опять замело. Сейчас на спуске все с вами узнаем. Это природа сажали в 1969 году, когда колхоз был, все вместе были, дружно. Очень... Специально засаженные эти деревья? Да, укрепить камни, скала. Так, я сейчас вам печку добавлю, что сейчас согреется чуть-чуть. Самый красивый вид, который вы видели, наверное, в своей жизни. Смотрите, какой шикарный закат, какой Крым с высоты птичьего полета. Невероятно круто. Какие облака, просто слов нету. Ветер не сильно, но ничего. Дорога построена чисто для военных целей. В 1865 году начали построить, заканчивали 1894 год. 29 лет военные саперы разрывали, копали, строили эту дорогу. 22 километра ровно до трассы санатория Узбекистан. 29 лет строили. Вся ручная работа. Это вот, если облака так крутит, это идет ветер. Будет ветер. 5,5 мороза пока что показывает за бортом, а там посмотрим. Да, дружище, тут не шлифуй, а нет уже так, дрифтует. Красиво, да? Очень красиво. А вот то, что была смотровая площадка, это инженер-полковник Шишко, кто дорогу построил, кто управлял по этой дороге, это честь его названия. Шишко, смотровая площадка, самый исторический. А слово Айпедри в честь святого Петра взялся. Вы загадали желание? Айф подтюркского языка. Святой Петр, то, что он покорил это горы. За это назвали Айпедри, Айф Петр. Перевод Петр по-греческого языка, святой камень. Ну, видите, Господь Бог дал, тут такой природа растет. Палас, сосна, крымский корабельный, сосны, кедр, ясина, граб. Город Ялта половина в облаках, половина так, она очень красивая.
как, согрелись чуть-чуть, нормально? О, очень приятно. Если вам хорошо, то мне приятно. Как мне вино в фильме сказал, сейчас я вас так довезу. Если вам приятно, мне хорошо. Так, друзья, уже ночь, мы только спускаемся с горы Айпетри на машине, дорога вроде бы нормальная, расчищенная, добрались, в принципе, хорошо. На легковых поднимались люди, на грузовых все проезжают. Хочу сказать большое спасибо водителю, потому что он там везде тормозил, чтобы я делал какие-то подсъемы для своего видеоролика, рассказывал всего много интересного. Нужно хотя бы узнать, как его зовут. В общем, водителю этому респект, который вез. И сейчас мы остановились уже на водопаде Учансу. Уже, к сожалению, темно. Из-за того, что люди долго кушали, там наверху в кафешке, мы задержались на 20 минут. Не успели к солнцу. Поэтому, друзья, покажу вам уже по темноте его. Я здесь был буквально 2 дня назад. И сейчас, мне кажется, водички стало побольше в нем. В общем, смотрите сами. Вот такой водопад сейчас. Ну, правда, воды стало больше. И, как видите, появился снег. Здесь на скалах стало тоже больше снега. Да, и прям перед своим водопадом, смотрите, все в снегу. И послезавтра обещают в Ялте тоже снежную погоду.